18-этажные дома-близнецы. Новоселье, сопряженное с головной болью, которая продолжается до сих пор. К слову, здесь, на улице, намного теплее, чем в помещениях. А теперь представьте, каково жителям самых верхних этажей. И так почти 5 лет. Зарета Кадзоева живет в этой квартире вместе с 4 маленькими детьми, самому младшему из которых всего 3 года. Один ребенок болеет ДЦП. В холодильной камере, отапливаемой одним обогревателем, приходится греть сразу несколько комнат. Но мощности не всегда достаточно, и порой каждая ночь как настоящее испытание. Зимой мы даже так хайгацию аймелч ашилхуги бисен бершт. Халху лориш холтхас бера ханяут замиг берш ханчут яха лориш хо лорир квачм боч ерик ушмалю хам электрический митха чо ахшда уссу. И таких недовольных жильцов тут можно найти в каждой квартире, особенно на верхних этажах. Достаточно просто постучать, чтобы услышать крик отчаяния. Молодежный и дом для детей-сирот. Эти высотки ввели в строй почти 5 лет назад компаниями «Мальтез», руководителем которой является Адам Алхоев, и ООО «Корса Сочи» под руководством Магомеда Ахриева по программе развития системы образования Ингушетии с 2014 по 2018 годы. И под программе обеспечения жильем молодых семей ФЦП «Жилище». Чтобы понять, что эти здания не отапливаются должным образом, достаточно заглянуть в подвал. Как вы видите, у нас на приборе стоит только 50/60. А должно было быть 90. И все эти проблемы из-за халатности, проявленной подрядными организациями, ведь даже котельная не соответствует должным требованиям. Зампред правительства Тимур Фатахов пояснил, что дома отапливаются при помощи объекта теплоснабжения, построенного для перинатального центра. Поэтому при подключении котельной к жилым домам были допущены грубые нарушения, что даже тепло выше 5-го этажа просто не поступает. В этом направлении полностью обследования все проведены, оборудование заказано. Уже на следующей неделе оборудование для тепловых пунктов этих 18-этажных домов прибудет в республику. Я думаю, что в течение недели-полутора эта работа будет закончена. По котельной сейчас мы пытаемся привести в порядок то, что есть, и хотя бы какими-то временными мерами поднять мощность этой котельной. Но даже если это не получится, то по информации муниципалитета Назрани, котлы уже прибудут в декабре, соответственно, для того, чтобы в штатном режиме перезимовать полностью весь этот осенне-зимний период 19-20 годов, к Новому году уже 100% оборудование будет смонтировано и налажено. Совсем скоро в этой проблеме будет поставлена точка. Всех виновных привлекут к ответственности. Мы понимаем, что нарушения были допущены, и все материалы будут переданы в следственные органы. И это уже им разбираться, кто и какие нарушения допустил. Хотя мы прекрасно понимаем, что и разрешение на ввод в эксплуатацию этих объектов было неправильно выдано. И, насколько мне известно, заключение о соответствии построенных объектов проекту на эти дома так и не выдавалось. Уже сейчас ответственными лицами проведена работа по прокачке воздуха из системы отопления, чтобы возобновить циркуляцию воды. В некоторых квартирах подача тепла возобновлена, а другим жильцам многоэтажек остается запастись терпением. Зелимхан Калоев, Магомед Белакиев, Новости 24.